Здравствуйте, друзья! Природа вновь напомнила о своей мощи. За последние сутки мир пережил серию катастроф: землетрясения, шторма и наводнения. Все это сигнал того, что Земля меняется прямо у нас на глазах, и то, что произошло за последние сутки, заставляет задуматься, выдержит ли планета такой темп. И начнем сразу с Турции. Сильное землетрясение магнитудой 6,1 произошло вчера вечером на западе Турции в районе Синдырги и Балакисира. Очаг землетрясения залегал на глубине 11 километров, эпицентр располагался в 9 километрах от города Синдыргы. Подземные толчки ощущались на обширной территории, включая крупные города Измир, Стамбул и Бурсу. Сообщалось о заметных толчках и локальных разрушениях. В районе Синдыргы обрушились 3 нежилых здания и двухэтажный магазин, которые, по словам министра внутренних дел Али Ярликая, были повреждены еще во время предыдущего землетрясения. Информация о 4-5 обрушившихся зданиях, которая поступила изначально, уточняется. Жертв удалось избежать, однако 22 человека получили травмы, в основном в результате падения во время паники. После основного толчка последовала серия афтершоков, самый сильный из которых достиг магнитуды 4,2. Это уже второе землетрясение такой же магнитуды, которое произошло в Синдыргы за последние 3 месяца. Накануне Хабаровский край оказался во власти мощного снежного циклона, который принес с собой обильные снегопады, сильный ветер и гололед. В связи с неблагоприятными погодными условиями были введены временные ограничения на движение пассажирского транспорта на федеральной трассе А-376 Хабаровск-Лида-Гаванина с 397 по 533 километр, а также на региональной автодороге Советская Гавань-Ванина. Транспортная инфраструктура функционирует с определенными ограничениями. Аэропорты региона работают в штатном режиме, за исключением Советской Гавани и Николаевска на Амуре, где проводится очистка взлетно-посадочных полос. Морская переправа Ванина-Холмск временно прекратила работу. Сегодня сообщается о продолжении снегопада. Прогнозируется, что влияние циклона сохранится до 29 октября. Массовое ДТП из гололеда произошло вчера утром в Иркутской области. 7 больших грузов и 1 легковой автомобиль столкнулись в Нижнеудинском районе в низине на 1325-м километре автодороги Р-255 «Сибирь». Из-за аварии и последующего возгорания движение на трассе было полностью перекрыто в обоих направлениях. Для автомобилистов был организован временный объезд через поселок Камышет. Водитель одного из грузовиков погиб на месте. Медицинская помощь потребовалась 3 пострадавшим, 2 из них доставлены в больницу. Движение по федеральной трассе было полностью восстановлено только к вечеру того же дня. Ведутся следственные действия по установлению всех обстоятельств аварии. Утром в понедельник жители сразу нескольких городов Подмосковья и Ярославской области стали свидетелями захватывающего зрелища. В небе пронесся яркий болид, оставив за собой длинный светящийся след. Видео очевидцев быстро заполнили соцсети и вызвали бурные споры. Что это было? К работе подключились ученые. Сотрудники Института космических исследований РАН подтвердили, что объект имел космическое происхождение, но определить его природу оказалось непросто. Исследователям удалось уточнить направление, высоту и удаленность объекта. Он двигался на высоте 60-100 километров, примерно в 450-500 километров к северу от Москвы, с востока на запад. По предварительным данным, скорость полета достигала 20 км в секунду. Это типично для астероидов. Однако длительность свечения, почти 25 секунд, слишком велика для метеора, зато характерна для фрагментов спутников. Окончательного ответа о происхождении странного объекта пока ученые не дают. Стоит отметить, что это событие напомнило про очень похожий эффектный болид 1992 года Пикскильский метеорит. Метеорит упал 9 октября 1992 года, и это событие наблюдали тысячи людей по всему восточному побережью США. Многочисленные жители Питтсбурга, Филадельфии и Вашингтона описали его как огромный зеленоватый огненный шар.
Метеорит необычно долго, около 40 секунд, двигался, рассыпаясь над несколькими штатами США, что позволило огромному числу людей успеть схватить фото и даже кинокамеры и заснять это событие. Природа тела оказалась полностью разоблачена, благодаря редкому и отчасти курьезному случаю. В конце пути метеорит, вместо того, чтобы, как положено приличному небесному телу, упасть в глухом лесу, горах или в океан, упал в городе Пикскилле в штате Нью-Йорк, пробив при этом багажник красного «Шевроле Малибу» 1980 года выпуска, принадлежавшего 17-летней девушке Мишель Кнап. Метеорит был извлечен и продан за $50 тысяч. Так что у космического объекта, сгоревшего в небе над Россией, есть все шансы быть объектом природного происхождения. С 26 по 27 октября Центральный Вьетнам столкнулся с мощным наводнением, вызванным беспрецедентно сильными ливнями. По данным метеорологов, на горе Бахма в районе Фулок за 24 часа выпало 1320 мм осадков, а в соседней коммуне Хече – почти 1000 мм. Резкий рост уровня воды в реках Хеонг и Бо привел к масштабному затоплению города Хюэ. Уровень воды на улицах достигал 1,5 метра. Из-за затопления было остановлено движение поездов. Основные дороги, в том числе и ведущие к городу, оказались перекрыты. В горных районах провинции Куангай сильные потоки воды спровоцировали оползни и размывы грунта, которые привели к обрушению мостов и изоляции населенных пунктов. Власти эвакуировали не менее 370 жителей из наиболее уязвимых низинных районов. Для проведения спасательных операций и помощи населению были привлечены подразделения армии и полиции, которые перешли на круглосуточный режим работы. Из-за интенсивных осадков гидроэлектростанции и ирригационные водохранилища вынуждены ускоренно сбрасывать воду, чтобы не допустить угрозы для своих сооружений. Это усугубляет ситуацию с наводнениями в регионе. Друзья, если вы хотите быть в курсе самых важных событий и не пропускать наши выпуски, подпишитесь на канал. Так вы точно не пропустите ничего важного. Центральная Флорида пережила один из самых разрушительных эпизодов наводнений за последние десятилетия. С 26 по 27 октября мощные ливни обрушились на регион, вылив до 500 мм осадков в некоторых районах за 24 часа. По оценкам, интенсивность осадков была такой, что их можно сравнить с уровнем, который регистрируется раз в 100-200 лет. Округ Лейк стал самым пострадавшим регионом. Потоки воды затопили улицы, дома смыли десятки автомобилей и заставили десятки жителей эвакуироваться. В Маунт-Доре проливные дожди привели к разрушению нескольких дорог. На одной из улиц образовался глубокий овраг. Была проведена эвакуация около 20 домов. Из-за падения давления в городских водопроводных сетях власти города объявили о необходимости кипятить воду. В Бока-Ратоне сильные подтопления привели к затоплению улиц, парковок и гаражей. Местные жители охарактеризовали эти наводнения как худшие на их памяти. Аэропорт Бока-Ратон временно прекратил свою работу. Метеорологи утверждают, что осадки соответствуют 200-летнему циклу, превышая даже ущерб от урагана Иен в 2022 году. В Иркутской области, недалеко от деревни Ухтуй в Зиминском районе, наблюдаются сильные пожары на полях, которые привели к значительному задымлению федеральной трассы Р-255 «Сибиль». По данным МЧС по Иркутской области, огонь распространился на площади до 50-70 гектаров из-за сухой травы и ветра до 15 метров в секунду. Дымовая завеса толщиной в десятки метров заставляет водителей двигаться со скоростью 20-30 км в час практически на ощупь. Южная Черногория столкнулась с одним из самых интенсивных наводнений за последние годы. 26 октября мощные ливни обрушились на Улцин, приморский городок с населением около 20 тысяч человек, расположенный у границы с Албанией. За 24 часа выпало 55 мм осадков.
К полудню большинство улиц в центре города были затоплены, уровень воды достигал 30-50 сантиметров. Региональная дорога, соединяющая Улцинь с городом Шкодер в Албании, была закрыта из-за наводнения. Транспортное сообщение между странами оказалось парализовано. Особенно сильно пострадали низины. Жилые кварталы в районе старого города и прилегающих районов ушли под воду. Вода проникла в подвалы и на первые этажи домов, затопила хозяйственные постройки. Значительные разрушения зафиксированы и в близлежащих селах, включая Загани, Пистула и Гачи. Власти объявили в регионе чрезвычайное положение, направив в пострадавшие районы команды спасателей. Ветры урагана Мелисса достигли скорости более 285 км в час, а давление в центре урагана опустилось до 906 миллибар. Это четвертый самый низкий показатель для октябрьского урагана в Атлантике за всю историю наблюдений. Мелисса также начала поворачивать на север, прямо в сторону Ямайки. Если ураган усилится еще больше, то приблизится к математическим пределам того, насколько сильным может стать шторм в этой части света. Прежде чем усилиться до урагана, тропический шторм Мелисса прошелся по Доминиканской республике. По меньшей мере, 1 человек погиб, более 750 домов были повреждены или разрушены. Более 3800 человек остались без крова. Наводнения заблокировали доступ к 48 населенным пунктам. На Гаити также наблюдались проливные дожди, вызвавшие наводнения, которые привели к гибели по меньшей мере 3 человек. Ураган движется к Ямайке, где уже начата обязательная эвакуация жителей из уязвимых прибрежных районов. Национальные аэропорты закрыты, открыто более 800 убежищ. Метеорологи предупреждают, что Мелисса может стать самым разрушительным ураганом в истории страны. Ураган движется очень медленно, это увеличивает риск длительного разрушительного воздействия на Ямайку. Ожидаются катастрофические наводнения, оползни и штормовые приливы. Помимо Ямайки, ураган угрожает Кубе, Багамам и островам Теркс и Кайкос. По словам климатологов, быстрое усиление урагана до 5-й категории связывают с повышением температуры Мирового океана, вызванным изменением климата. Провинция Верагуас в Центральной Панаме переживает очередную волну наводнений из-за интенсивных осадков, обрушившихся на регион в последние дни. После ночных ливней уровень реки Кебро поднялся на 1,5–2 метра выше нормы, смывая берега и затапливая низины. В муниципалитете Лома-де-Кебро, расположенном в южной части округа Мариата, вода затопила 7 жилых домов. Аналогичная ситуация в соседнем Эль-Кукойо. Власти эвакуировали более 40 человек, разместив пострадавших во временных убежищах. Кроме реки Кебро, из берегов вышли Каскайосу и Паво, затопив сельскохозяйственные угодья и сельские тропы в 10-15 сообществах. Обошлось без жертв. В пострадавших районах работают команды спасателей и восстановительные бригады. На вторник и среду прогнозируются магнитные бури. По данным лаборатории солнечной астрономии, магнитосфера Земли в эти дни будет находиться в возмущенном состоянии. В среду прогнозируется слабая магнитная буря уровня G1. Некоторые источники указывают, что геомагнитные возмущения могут продлиться и до 30 октября. Китайская ракета-носитель Чанчжэн-3Б в воскресенье вывела на орбиту спутник дистанционного зондирования Земли Гаофэн 1402. Запуск был осуществлен с космодрома Сичан в провинции Сычуань на юго-западе Китая. Космический аппарат успешно вышел на заданную орбиту. Спутник является частью системы наблюдения Земли с высоким разрешением. Он способен эффективно получать высокоточное 3D-изображение в глобальном масштабе. Полученные данные будут использоваться в целях городского планирования, проектирования дорожных сетей и инвентаризации природных ресурсов, а также для нужд национальной обороны.
Проливные дожди, обрушившиеся на северо-запад Алжира, вызвали сильное наводнение в муниципалитете Релизан. После непрекращающихся дождей на протяжении 12 часов уровень реки Уэт-Риу резко поднялся, вызвав прорыв дамб и подтопление низин. Вода хлынула в жилые кварталы, смывая заборы, затапливая дома и унося автомобили и мебель. В низинах уровень воды достигал 1–1,5 метров. Движение на региональных дорогах казалось парализовано на несколько часов. Сообщается о повреждении нескольких мостов и исходе оползней, а также потере урожая на площади около 50 гектаров. В целях безопасности около 150 человек, в основном из прибрежных зон, были эвакуированы. К сожалению, не обошлось без трагедий. В деревне на окраине Бужла 2-летний мальчик из семьи фермеров был унесен потоком, пока родители пытались спасти имущество. 27 октября в Карибском бассейне, недалеко от берегов Гуаделупы, произошла серия из 2 сильных землетрясений. Эпицентр толчков находился в Атлантическом океане к востоку от французского острова Гуаделупа. Первый толчок магнитудой 6,5 произошел в 158 километрах от населенного пункта Боссежур на глубине 10 километров. Через 16 минут последовал второй толчок, его магнитуда составила 6. Толчки были ощутимы на многих островах восточной части Карибского моря, включая Доминику, Антигуа и Барбуду, Сент-Китс и Невис, Монсеррат и Сен-Мартен. По сообщениям, непосредственного ущерба и пострадавших в результате землетрясений не зафиксировано. Тихоокеанский центр предупреждения о цунами сообщил, что угрозы цунами не было. На днях в швейцарском кантоне Вале наблюдалось столкновение осени и зимы. На высокогорных курортах, таких как Вербье, Саасфе и Брюссон, прошел снегопад, а в это же время в долинах сохранялась осенняя погода. Это не просто смена погоды, это встреча сезонов, когда золотая листва осенних лесов контрастирует с первым пушистым снежным покровом на вершинах. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.